Всем доброго времени суток, мои друзья. Сегодня я хочу порассуждать на такую тему. Почему в наш 21 век такие технологии, а наша техника, машины стали ломаться гораздо чаще и быстрее. Вот на эту тему есть несколько мыслей у меня, с которыми я хочу с вами поделиться. Итак, вы заметили, что вся техника, которая раньше работала десятилетиями и передавалась по наследству, все эти холодильники, утюги, пылесосы и даже будильники, теперь редко доживают до конца гарантийного срока. А ремонт выливается в такую сумму, что легче пойти и купить новую вещь. В Госдуме даже собираются внести законопроект о запрете действий производителей по преднамеренному устареванию технически сложных изделий. Что это за вирус устаревания, которой современные вещи заражены с самого начала? Просто, удобно и быстро. Три главных критерия современных технологий. Но вот парадокс. Чем больше и совершеннее становятся вещи, тем меньше они нам служат. Почему так быстро выходят из строя новейшие телевизоры, блендеры, микроволновки, стиральные машины? Почему ремонт оказывается дороже, чем новая покупка? Возможно, производители вещей просто водят нас за нос, и это заговор всемирного масштаба? Ладно, давайте разберемся. Свое кладбище испорченной техники есть в каждой семье. У этого восстания машин есть четкий сценарий под названием планируемое устаревание. Главная цель – сломаться в определенный срок и заставить нас совершать очередную покупку утюга или чайника, ну или пылесоса. Купил, выбросил, купил. Срок службы товара от автомобиля до колготок укорачивают намеренно. Тайный механизм устаревания в индустрии производства помог построить целые империи. За примером далеко не надо ходить. Достаточно распространенная проблема, когда мы роняем смартфон. При падении тут же разбивается дисплей и выходит из строя микросхема. Все дело в том, что больше у телефона функций, тем больше шансов на то, что какая-то деталь сломается. Какие-то автомобили ломаются больше, какие-то автомобили ломаются меньше. Но все автомобили ломаются. Менять детали приходится не только по причине износа. Жизнь полна неожиданностей. ДТП, неудачная парковка, камень, попавший в лобовое стекло. Владелец машины должен быть готов к любым происшествиям и готовить деньги на запчасти. Кажется, поменял деталь в машине, потратив кругленькую сумму, и будь спокоен. Нет. Качество деталей с каждым годом только ухудшается. К примеру, сравнение старого с новым холодильником или машиной не выдерживает никаких рамок. Холодильник ЗИЛ Москва в советские времена – мечта любой хозяйки. Емкость 240 литров. Надежен в работе. Пользоваться вообще повышенным спросом и в Советском Союзе, и за рубежом. Правда, и цена была немалая – 120 рублей. Зарплата молодого инженера за месяц. Чтобы сделать такую покупку, людям приходилось копить, часто отказывая себе во всем. Многие владельцы ЗИЛа до сих пор не спешат с ним расставаться. Недавний интерес к самому популярному советскому холодильнику первого поколения вспыхнул с новой силой. В газетах стали появляться объявления «Куплю ЗИЛ, Москва, дорого». Слух разлетелся мгновенно. Говорили, будто в корпусе ЗИЛа содержится платина или плутоний. Нашлись люди, которые утверждали, хладагент в холодильнике создан на основе красной ртути, загадочного вещества, которое якобы синтезировали в секретных советских лабораториях. 1 грамм этого соединения на черном рынке может стоить до $1 миллиона. Специалисты сразу же заявили, все это полный бред. Самое ценное в старом холодильнике – нержавеющая сталь, из которой он сделан. Любой современный холодильник затмит ЗИЛ своим дизайном и набором дополнительных функций. Но так кажется только на первый взгляд. А значит, нужно больше работать. И все быстрее и быстрее. Азартная игра, бег за счастьем. Или программа, которую в нас вложили. Ладно. ЗИЛ. Первый советский холодильник, которому был присвоен государственный знак качества. Техника, отмеченная этим знаком, служила хозяевам много лет. Разительный контраст со сроком годности тех товаров, которые выпускают сейчас.
Покупая вещь, мы рассчитываем, что она будет нам служить долго и нередко ошибаемся. Гарантийный срок – уловка маркетологов. Есть известная конспирологическая теория о том, что производителю не выгоден долгий срок службы техники, потому что нужно обновлять модельные ряды. Человека обманывают, называют это маркетингом, но вроде он как согласен обмануться-то в итоге, рассказывает самый обычный эксперт по защите прав потребителей. Даже догадываясь о хитростях и ловушках маркетинга, мы все равно идем в магазине, чтобы тратить снова и снова. Мы работаем настойчиво и напряженно, чтобы позволить купить себе все больше и больше. Но почему? Чем больше мы зарабатываем, тем больше тратим. Парадокс? Или замкнутый круг, из которого мы не можем вырваться? В 1929 году начало мирового экономического кризиса, который современники назовут Великой депрессией. Глобальные потрясения, сломавшие судьбы миллионы людей. Америка на грани внутреннего валового продукта сократился на 31%, обанкротились более 130 тысяч фирм. Уровень безработицы вырос в 4 раза. За 3 года работы лишились более 17 миллионов американцев, каждый третий. И вот, в 1932 году в свет выходит работа крупного торговца недвижимостью Бернарда Лондона с интригующим названием «Конец депрессии через планируемое устаревание». Основная и по тем временам поистине революционная мысль – ограничить срок годности товара массового потребления будет запрещено. Многим экономистам идея показалась безумной, но крупнейшие американские промышленники и банкиры, Морганы и Рокфеллеры решили ее использовать в своих целях. Некоторые самые крупные банкиры, так как Морган, Рокфеллер, заранее вывели все свои капиталы, тем самым и могли избежать этого всеобщего краха. Стратегия запланированного устаревания, придуманная в черные дни Великой депрессии, с успехом работает и сегодня. Маркетинг готовит человека к тому, что через полгода выйдет действительно какая-то новая модель, и ему нужно будет покупать, чтобы угнаться за этим улучшением. Новейшая операционная система одной всемирно известной фирмы рекламировали как наиболее технологичную и надежную, но случился грандиозный скандал, подорвавший всю рекламную кампанию. Систему подозревают в том, что она шпионит за пользователем. Эксперты утверждают, что ее настройки предлагают сбор информации, которая может раскрыть многие интересные подробности. Когда, кому вы звонили, смс писали, отправляли и даже на какое время вы установили будильник. Разве это не покушение на личную жизнь? Компания предлагает пользователям бесплатное обновление. Это широко разрекламированная акция. При этом разработчики умалчивают о том, что новая версия операционной системы может удалять программы, которые посчитает лишними, не спрашивая мнения владельца компьютера. Система сама собирает на себя досье, которым будет распоряжаться кто-то посторонний. Миллионы людей, не задумываются, приняли предложение разработчиков только потому, что их опять поманили обновлением продукта, который можно получить бесплатно, как сыр в мышеловке. Общество потребления характеризуется массовым потреблением материальных благ и формированием соответствующей системы ценностей и установок. За последние 40 лет личные расходы на товары и услуги во всем мире возросли более чем в 4 раза. С 5 миллиардов долларов 60-го года прошлого столетия до 20 миллиардов до 2000 года. Покупая что-либо, мы получаем такое удовольствие, что для некоторых по сравнению с сексуальным удовольствием, что естественно, находясь в такой эйфории, в принципе, больше никто и не нужен. Человек становится шопоголиком, буквально помешан на покупках. Главная потребность жизни для него – потребление. Поначалу карты позволяли получать практически неограниченные кредиты от банков. На владельцев кредитки смотрели восхищенно. Богатый человек может позволить себе любые покупки. Сегодня-то мы знаем, сколько переплачивает клиент банку за право покупать в кредит. Но жажда приобретения сильнее довода рассудка.
Непогашенных кредитов на сегодняшний день около 40 миллионов человек. Это более половины экономически активного населения страны. Всего россияне должны банкам около 11 триллионов рублей. Причем многие сразу, нескольким. Число людей, которые уже не могут выплатить кредиты, неуклонно растет. Сейчас их более 5 миллионов человек. И они должны банкам 1,5 триллиона рублей. Покупая все больше и больше, чтобы быть не хуже других, у вас последняя новинка, значит вы достойны уважения. Вам будут завидовать. Об этом кричат рекламные слоганы везде. В торговых центрах, на улицах. С экранов телевизора бурно развивается так называемая новая экономика. То есть отрасли, связанные с рекламой, оптовой и розничной торговлей. Именно сюда направляют поток инвестиций. Принцип простой. Лучше взять $1 из производственного процесса и направить в сферу продвижения. И все ради чего? Чтобы покупатель оставил свои деньги у продавца. А что потом? Серые будни. Дом, работа, дом. Иногда в этот распорядок вклинивается магазин или банк, чтобы заплатить за очередной кредит. Раньше в изготовлении важных деталей техники использовался металл, а не пластик. Телефоны были тяжелее, зато долговечнее. Еще одна хитрость современных производителей. Ненадежную деталь прячут в такие недра предмета, что при поломке аппарата придется разбирать почти весь тот же утюг или телевизор. Проще купить новый. С этим согласятся многие. Современные гаджеты работают в 1,5-2 года и имеют гарантийный срок в 1 год. Как раз к тому времени на рынок выходят обновленные модели. Именно такую стратегию проводят компании, выпускающие яблочные смартфоны. Результат – убедительная победа над конкурентами. По оценкам экономистов, компания готова захватить весь мобильный рынок. Ее капитализация превысила $700 миллиардов. Эти деньги оплачивают растущую мощь финансовой верхушки, в первую очередь Соединенные Штаты Америки. А обычный человек, отправляясь за покупками, вряд ли думает о глобальных процессах мировой экономики. Все гораздо проще. Больше покупаем, больше платим, а значит нужно больше работать. И все быстрее и быстрее. Азартная игра, бег за счастьем. Или программа, которую в нас вложили. Новая школа социальных исследований США. Частное учебное заведение. Основано в 1919 году по инициативе группы ученых, которые искали возможности для свободного обмена идеями, без всякой цензуры. Сам замысел воодушевляет. Но неужели создатели этого нового острова свободы были совершенно бескорыстны? Работу лучших ученых мира оплачивали Карнеги, Форд, Морган и Рокфеллер. Стабильно, без перебоев, даже во время экономического кризиса. И это были огромные деньги. Конечно, уже в то время такие крупные финансовые лидеры могли себе позволить мыслить категориями целой нации, а возможно и всего мира для того, чтобы совершить определенные изменения и, возможно, психологии. И в конечном итоге капиталист мог получать свою прибыль непрерывно. И вот эта задача школы была выполнена. Культурная революция 60-х годов – один из приемлемых моментов жизни человечества. Возникла не сама по себе, ее спланировали и дали ей первоначальный толчок в стенах новой школы. И прологом этой революции стал искусственно созданный потребительский бум. В 1954 году американский дизайнер и стилист Брукс Стивенс выдвинул сенсационную идею, как заставить покупателей снова и снова возвращаться в магазин. Пусть вещь, писал он, остается более или менее технически исправной, но ее дизайн нужно постоянно менять. Чем чаще, тем лучше. Вчерашняя модель казалась нам не модной и не такого хорошего качества, как вещь в рекламном ролике сегодняшнем. С этого момента начинается отсчет классического маркетинга, построенного на желании покупателя приобрести то, в чем он в принципе не нуждается, а производители во всем мире подчиняются негласному закону.
Если товар хороший, скоро его перестают выпускать. Маркетологи поставили 3 ловушки на пути у покупателя. Первое – кредит, второе – реклама, третье – запланированное устаревание. Теория Стивена Брукса уже давно вошла в учебные программы в школах инженерии и дизайна. Будущих специалистов учат разрабатывать изысканный хлам с коротким сроком годности. Психологи утверждают, огромная масса людей подвержена магическому влиянию брендов, то есть известных торговых марок с устойчивой репутацией. Мода – еще одна ловушка, в которой попадает большинство потребителей. На моду сегодня равняются почти все. Многие просто живут по ее канонам. Мода изменчива и прихотлива. Почему коллекции модных домов обновляются 4 раза в год? Может быть, для того, чтобы мы чаще заглядывали в бутики и покупали обновки? Даже те, кто к моде равнодушен, чувствуют на себе ее влияние. Если ты вышел на улицу в старых туфлях, обязательно найдется человек, который на тебя косо посмотрит. Проще купить новые туфли, как у всех, чем испытывать психологический дискомфорт. Потраченные деньги и тот же душевный дискомфорт, который был до похода по модным бутикам. Как поднять настроение? Нужен новый шопинг. Психологи говорят, что безудержная потребность потребления приводит к серьезным психологическим расстройствам и даже к болезням. Непрерывная погоня за все новыми и новыми товарами повлияет не только на психику человека, но еще и физически изменится. Самое первое, что у него изменится, это взгляд. У него будет бегающий взгляд тревожного, абсолютно больного человека. Как следствие, эти люди перестают даже следить за собой. У них нарушается обмен веществ и происходит серьезный сбой в организме, отмечают врачи. Каким последствиям приводит придуманное в Америке запланированное устаревание? Чтобы производить все новые и новые товары, требуется больше ресурсов, а они вовсе не безграничны. Да и старые товары уже просто некуда девать. Чем быстрее развиваются технологии, тем больше становится товаров, которые быстро выходят из строя. А переработать их недешево и безопасно просто невозможно. Значит, свалки постоянно будут расти. Можно ли остановить расползание мусора по всей планете? Невзирая на все предупреждения, человечество продолжает гонку за призраком счастья, которое якобы приносит обладание новыми вещами. Нами расхваливают товары с пожизненной гарантией. Но это время жизни товара, а не владельца.